Всем привет! Сегодня мы будем делать на даче в казане тушеную картошку с мясом. Все как положено, будет интересно. Подписываемся на канал, ставим лайки, оставляем комментарии. А теперь обо всем по порядку. Разогреваем казан. Наливаем масло. Итак, когда казан у нас прокалился, масло стало готовое, засыпаем мясо. Мяса у нас много уходит, примерно 2 килограмма. Чтобы вы понимали, казан 12-литровый. Как следует обжариваем мясо. Мясо обжариваем как следует, чтобы, видите, на большом огне, чтобы у нас все прожарилось как следует. Мясо жарим примерно минуток 10-12. Сейчас будем добавлять морковку, лук. Морковка у нас нарезана крупно, соломкой. Лук полукольцами. Лука много, 4 луковицы. И будем использовать вот такие приправы. Это тут смесь трав и чеснок сушеный. И все, вот посмотрите, тут очень вкусная, хорошая приправа. Мне она нравится, я постоянно покупаю. И тоже хорошая красная приправа для мяса. Сейчас все туда будем закладывать. Возьмем несколько листиков лаврушечки и вот немножко положим перчик горошком. Вот смотрите, как у нас хорошо мясо прожарилось. Все, теперь добавляем морковку. И сразу кладем лук. Когда у нас практически все готово, все как следует обжарилось, теперь добавляем лаврушку. И вот которую приправу я говорил, с сушеным чесночком. Ну, как говорится, соль, специи по вкусу. Посмотрите, какая красота у нас получается. Теперь у нас уже все готово. Мясо берем шумовку и выталкиваем полностью. Сейчас в масле будем обжаривать картошку. Все мясо мы выложили. Опять костер делаем большой. Добавляем дров, чтобы масло у нас опять закипело. И вот смотрите, картошку я порезал просто кругляшками. Она у нас получается вот просто вся вот кругляшки, но достаточно толстые. Видите, какие? Вот такие. Вся, вот, одну не порезал, сейчас дорежу. Вот. Нарезаем кругляшками крупно. Картошку закидываем. Надо, чтобы масло постоянно кипело. И сразу соль, специи. Кто как любит, по вкусу. Я положил опять красных травок. И положил укропчику сушеного. Не укропчику, чесночка сушеного. Зелень добавим чуть позже. Посмотрите, какая у нас получается картошечка обалденная. У нас практически все готово. Теперь надо взять хороший большой поднос. Выкладываем туда картошку. Сверху посыпаем мясом и засыпаем укропом, зеленью. Как я говорил, посмотрите, выложили все на поднос. Посмотрите, какая у нас красота. И вот сделаем последний штрих. Укропчиком сверху посыпем. У нас все готово. Всем приятного аппетита!